Привет, народ, подписчики, не подписчики. Сегодня я хотел показать такую штуку, когда вот, с замком небольшие проблемы. Что сделать и как исправить. Вот, смотрите. Вот. Вот. Слышите звук? Вот. Это обычно после мойки бывает вот так он и поворачивается плохо. Такое ощущение, как вот там какие-то пружины. А делается все просто. Берется, наливается шприц масла. Я взял обычное свое масло кастроловское. Там у меня миллиметры. Вот. Взял отсюда, набрал, налил. Теперь просто берем и это же масло вот сюда. Вот видите, чуть справа, наверное, плохо будет видно. Чуть справа, вот с правой стороны просовываем. И просто чуть идет оно тяжело, но и идет. Чуть надо залить вот так, чуть сверху, чуть снизу. О, так. Можно даже чуть на ключ, чтобы еще дополнительная смазка. Желательно в середину и ключ падает в середину и с двух сторон. Слегонца так совсем. Так, сейчас пройдем. И вот видите масло. И теперь засовываем. И свободно поворачивается. Так что пользуйтесь, у кого такие проблемы. Вот. Можете использовать обычное свое масло. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. До свидания. Ставьте лайки обязательно.